Так, как я устанавливал старт-стоп. Вот такую систему. Компания eFips. Где-то написано было. Инструкция, значит. Вот это вот на английском все. На английском. Вот эта буква М, это подключается к датчику бензонасоса на плюс, на 30-й контакт реле. У меня как раз, ну вот все, сейчас все объясню. Вот он, 30-й контакт у меня, дальний контакт левого реле. То есть вот здесь вот это левое реле и тот контакт 30-й. Вот у меня отсюда идет желтый провод. Дальше я его оттуда запущу. Дальше идет белый, соединение с белым и соединение с зеленым. Соединение с зеленым. И дальше уходит на сигналку. На вот эту новую. Раньше стояла сигналка вот эта. АПС 1350. АПС 1350. Так, у меня вот такие вот брелки. То есть сигнализация, это поиск машины, открывание багажника, долгое нажатие, открывание багажника. Здесь отпирание замка, закрывание замка. Долгое, 3 раза нажатие отпирания, включается автозапуск. Еще раз 3 раза нажал, включается автозапуск. Автозапуск примерно метров 30-50. Дальше не проверял. Оставил я ключ зажигания и оставил кнопку старт-стоп. То есть оба функционируют нормально. При нажатии тормоза заводится старт-стоп. А ключ зажигания работает хоть как. И при нажатии тормоза, и при обычном повороте без тормоза. Наручник, концевик, так как плохо работает ручника, я просто соединил на массу общий провод. Сейчас покажу. Здесь вот еще есть инструкция. Ну, кому интересно, тот найдет в интернете. Сейчас покажу. Даже. Камера, конечно, фиговская у меня. Так, все это убираю. Время, чтобы не тянуть. Пойдем туда. Машина ВАЗ-2110. 2007 года, 8-клапанный инжектор. Работу системы могу показать. Вот у нас раз. Вкл. Выкл. Дальше. Тормоз. Запуск. Все. Тормоз. Выкл. Все срабатывает. Так, по проводам, значит. По проводам, так. Зеленый я показал, антенка. Эти провода все основные, ну, фишки подключать как в схеме есть.
Так, значит, красный провод идет у нас на замок, по-моему, куда-то. Красный провод идет на розовый провод замка зажигания. Розовый провод замка зажигания, да. Вот сюда вот он идет. Где он? Розовый, вон там. Дальше желтый провод идет на красный провод сюда, на замок зажигания. Дальше синий, черный идет к массе. Синий провод идет на синий провод от замка зажигания. Это еще выведен коричневый, как дополнительный для удобства подключения. Сюда же приходят белый и коричневые провода. Это у нас отвечает за первое положение ключа, либо первое нажатие кнопки старт-стоп. Так, по проводам вроде как все. Да, все объяснил по главным проводам. Теперь по тонким проводам. Тонкий провод. Сейчас будем по схеме идти, скажу, кто куда идет. Так, это у нас на поворотнике. На поворотнике коричневые провода. Два коричневых, вот они. Два коричневых. На провода идут, на поворотнике. Дальше. Blue, Black. Пятый. Идет на... Так, Sync Release. На багажник. Открытие багажника. Blue, Black. Так, Blue, Black, да. Вот он идет. Это синий, подожди. Blue, Black. Голубой. Черный, голубой. И черный. Голубой, черный. Вот он, голубой, черный, все правильно. На кнопку отпирания замка багажника. Все правильно. Так, зеленый я уже показал в начале. Вот самое главное. От него зависит, что будет стартер перекручивать или нет. Сейчас я только подсоединил и понял это. То есть именно нужно подсоединить на насос. Вот он даже обозначает насос. Так, это у нас концевик двери. Purple, не помню какой цвет. Блять, мигает. Концевик двери подсоединяется 12 вольт. Минус подсоединяется. Так, дальше у нас идет ручник. Ручник я чисто соединил фиолетовый. Фиолетовый, где у меня масса? Вся эта масса-то у меня. Вот они у меня все в куче. Вот черный у меня главное идет отсюда сигналки. Фиолетовый идет с управления. Это ручник я запитал, чтобы не париться. Чтобы машина с автозапуска нормально заводилась. Это у меня от старой сигналки оранжевый провод и от старой сигналки черный провод масса. То есть я это все в одну кучу соединил. Все работает. Так, с этими проводами я объяснил. С этими проводами, в принципе, тоже. Ну вот еще концевик двери. Ой, концевик нажатия тормоза. Это Brown Black. Коричнево-черный. Коричнево-черный подсоединяется на концевик. Ой, короче, сейчас покажу. На педаль тормоза. Вот он. Вот первая фишка, вот эта, нижняя, получается. Нижняя фишка, на нее подключил, именно нижний. Цвет ее, сами видите, какой. Розовый, по-моему. Лазить не хочу уже. Так, что у нас осталось? От зеленого провода очень многое зависит, как я понял. Так, что у нас еще? С этими проводами объяснил. Reset я провел сюда. Вот она, кнопка Reset.
кнопка Reset валит. Вот у меня датчик удара. Вот у меня индикатор. Что там еще нужно? Кнопка старт-стоп, индикатор, антенну я подключил. Да, все правильно. Так, теперь замок. Замок. Провод от замка. То есть я еще не понял куда, но скорее всего я их никуда подключать не буду. Это оранжевый и оранжево-черный. Я их пока просто увел, никуда не подключал, убрал в сторону. Потому что и так система без них работает. NC это означает нормально замкнутый. NO нормально разомкнутый. COM это общий. Но с цветами у меня вопросов не было. Здесь я их подсоединил. White, белый. Белый я подсоединил. Еще раз повторюсь, сигнализация до этого была APS 1350. То есть у нее шел этот провод специально на общий. Именно общий на запирание. Дальше желтый провод. Вот он идет. Это идет бело-зеленый провод. А здесь у меня желтый, точно. Это запирание. Это нормально разомкнутый. Так, дальше. Идем на открывание дверей. Оранжево-черный, я сказал, я не подключал. Бело-черный, бело-черный. Бело-черный, вот он. Бело-черный я соединил с желто-синим. Желто-синий. Теперь желто-черный от моей сигнализации я соединил на бело-синий. Вот. В принципе, все. Колокол. То есть сигнализация у меня старая была. У меня остался от нее плюс. Тут розовый пинг. Я соединил на плюс колокола. Еще при разборке APS там будет 3 перемычки. Одна on-off. Я ее не трогал, оставил на перемычку центральный и off. Дальше будет 2 перемычки вместе. Там нужно будет поставить... Да, сейчас разберу, покажу. Вот, значит, изнутри как она выглядит. Вот перемычка... Вот перемычка on-off. Ее я не трогал, на off оставил. Эта перемычка у нас отвечает за звук, то есть или за мигание, не понял. По-моему, мигание. Там было написано хорн. Вот они. Здесь есть. То ли звук, короче, это, то ли мигание при закрытии сигнализации. Я поставил его на плюс. То есть центральный и правый. Сейчас. Центральный и правый соединил. Это, по-моему, у нас как раз звук, значит, это свет. Я оставил на минус и центральном. То есть вот так соединил. В принципе, все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь. До свидания.